Здравствуйте, дорогие друзья! Это канал «Скорая помощь». Меня зовут Русана. Сегодня хотела бы поделиться дренажным массажем от кашля. Про этот метод я узнала из газеты «Здоровье» 30 лет тому назад. На ком только я не испытывал этот метод. Он помогает всем с первого раза. Делала и коллегам, проверила на себе после затянувшегося кашля. Это была зима, на работе было холодно, мерзли ноги, сквозняк. Кашель не проходил, хотя я и полоскала горло морской водой. Обычно я лечила только детей, а про себя и этот метод я забыла. Как говорят, сапожник без сапог. Попросила сына, и после 2 раз за вечер кашель отступил. Желательно делать 2-3 раза в день, можно и больше, вреда не принесет. Иногда я приводила ребенка в садик, опрокидывала его на лавку и делала закрепляющий массаж после утреннего дома. Взрослому можно делать без проблем. Если спинка дивана высокая или на стуле, больной принимает позу головой вниз, а второй человек делает простукивание. Смотрим видео массажа. Берем ребенка, переворачиваем, садимся на стул. Если взрослый ребенок, то стул берем повыше или что-то подставляем. Держим левой рукой, головка висит, туловище висит, руки висят. Складываем руку в кулачок вот таким способом. Костяшками не стучим и начинаем постукивание. С левой стороны область легких и чуть ниже лопатки. Хорошенько постукиваем согревающим движением. Не бьем до боли, а как бы постукиваем, согревающее постукивание. Также мы делаем это сбоку. Запомните, что область чуть ниже лопаток, на поясницу и почки мы в это место не стучим. Потом стучим область правого легкого, лопатки где. По позвоночнику мы не стучим. И в бок хорошенько простукиваем. Маленького ребенка я вот делала, когда ребенку было 2 месяца или 1, точно не помню. Нужно делать 30 секунд достаточно. Если вы чуть больше сделаете, если ваш ребенок не плачет, то ничего с ним страшного не случится. Если ребенок постарше, взрослый человек, то достаточно минуту. Можно и больше. Когда я сыну своему недавно стучала, слышу, он пришел с работы и подкашливает. Ну, думаю, сейчас, если еще раз кашлянет, то скажу ему, давай сделаем массаж. Вот все-таки пришлось ему сделать массаж, но он согласился с первого раза. И после этого он уже, кашель у него больше не повторялся. В общем, чем раньше, тем лучше. Я до этого просмотрела видео, там говорится о другой позе при дренажном массаже. Там ребенка ложит, вот так вот ложит его, и попка чуть выше там, как бы вот, да, чуть выше. И начинается поглаживание, потом там постукивание, я не знаю какие, но я прочитала именно про позу, когда именно, и там предлагается при бронхите более длительное лечение, и говорят, наберитесь терпения, что поможет, но нужно набраться терпения. А в моем случае, если вы с первого раза мгновенно отреагировали на кашель и проделаете вот в такой позе, именно вот в такой позе, помогает как взрослому, так и ребенку. И это нужно, наверное, 2-3 дня при самом запущенном кашле. Если вот 3 раза в день делать, если вы работаете, или 2 раза в день, то помогает на 100%. Нужно добавить полоскание горла после еды морской солью. Я повторюсь, в морской соли очень много микроэлементов, до 65, и минералов, в том числе кальций, калий, фосфор, магний, железо, йод. Можно взять и каменную. На 1 стакан кипяченой воды 1 чайную ложку с горкой растворить, добавить 2-4 капли йода и немного чайной соды.
Получится такая же почти что морская соль. Маленьким деткам после еды или в перерыве нужно давать траву, подорожника, мать и мачехи. Это источник витаминов и микроэлементов. После массажа кашель отступает, или он повторяется реже и отхаркивающе за счет расширения сосудов. Обязательное условие – держать руки и ноги в тепле, носить тапочки, варежки, не пользоваться холодной водой во время лечения. Если ребенок ходит босиком, он часто писается. Вы, наверное, знаете, что памперсы одевать вредно, особенно для мальчиков. Одевайте ребенка по погоде, не давайте лекарства, они ослабляют иммунитет ребенка. Наш организм – это самовосстанавливающийся механизм. Ему надо только немножечко помочь. Этот метод помогает и при бронхите. Лечите кашель вовремя, с первого намека. Только вспотевший ребенок может заболеть воспалением легких или бронхитом. Я знаю 2 случая, когда мамочки кутали грудных детей во время прогулки в 5 слоев, а по приходу ребенка домой раздевали его, и дома ребенок заболевал воспалением легких. Только из-за того, что во время прогулки комната проветривалась, а по приходу домой окно закрывалось. Ребенок весь мокрый, вспотевший, только из-за холодного воздуха, пола и предметов дома ребенок простывал и очень сильно до уколов антибиотиков. А вы сами после парной бани раздеваетесь в холодном помещении? Ну, конечно же, нет. Противопоказания массажа возможно при гипертонии, высоком давлении и при очень низком, при повышенном глазном давлении. Проконсультируйтесь с врачом. Если понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пока-пока. До новых встреч!